мы едем в самый большой приют для животных «Сириус», где мы поможем нашим меньшим друзьям. Купили корм, медикаменты, пеленки, в общем, все необходимое для животных. Це дуже мега круто, що наша компанія Устарс IT підтримує різні благодійні ініціативи. Сьогодні ми їдемо в притулок Сіріус. Так, команда, всім дякую за участь. Ми нарешті вже виїхали в притулок. Бажаю всім сьогодні класного настрою. Нам притулок Сіріус скинув Google таблицю, де було все необхідно. Які корми, які ліки потрібні, що потрібно також, там ми збирали іграшки для котів. Так що все. Сегодня вместе с компанией All Stars IT мы посетили приют, где более 3000 кошек и собак. Невероятное ощущение, потому что ты видишь, как эти животные нуждаются не только там, в корме и медикаментах, которые мы привезли, но еще и в любви, заботе, ласке. И есть люди, которые не безразличны, которые заботятся о них. Я растрогана тем, как животные там содержатся, тем, сколько любви могут дать, несмотря на то, что у них нет хозяев. Спасибо компании All Stars IT за возможность сделать свой вклад в добрые дела. All Stars, we are best team ever. Можно я ура скажу? Можете не дивитися, я тіскаюся.